Запускаем камин. Первый раз после зимы. Сверху там такой приступочек. Положили газету. Она сейчас немного прогреет воздух. Выгонит холодный воздух из самой трубы. Из трубы выгонит воздух. А потом уже подожжем вот эту вот штуку. Хорошо, пошел туда. Ну, тяга. Угу. Вот знал бы для чего. Я еще думал, для чего этот приступочек такой. Вот, там пошла тяга, теперь вот снизу можно. Угу. Вот такая вот хитрая штука, печка, камин. Огонь в камине. На это можно смотреть вечно.